Да черт с ней с этой кепкой. Давай, малыш, давай, давай. Есть, ну. Есть, муж все приготовил. Давайте вы, несите самое главное сюда. О, нормальный размер. Большой, да. Душем, давай, тихонько. Сачок. Сачок, сачок, давай, тащи. Давай, малыш, давай сюда, иди к нам, иди к нам. Тихонько? Тихонько, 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 тихонько. Да. Красотуля. Красотуля.